Ну что, вот и прошел слет плиточников. Вот вышли посмотреть на красоту Москва-Сити. Ну что, красиво, все красиво. Только сейчас 3 часа ждать поезда, чтобы обратно в Питер рвануть. Ну что, как говорится, красота требует жертв. Ну, много чего узнали, но мне самое больше понравилось с архитектором разговаривать, да, с дизайнером, да. Вообще он прикольный. Матом ругается, как не в себя. Еще и бухенький. Ладно, что, едем в Питер работать дальше.